Всем привет, друзья! С вами снова Денис Рыболов. Вот рыбак. Ребята, я забыл взять балаклаву. Меня сейчас плохо слышно, но вот чуть-чуть вам покажу. Вот здесь вот удочка. Не знаю, слышно меня или нет. Сейчас сниму. Вот так вот должно лучше слышно. Здесь вот такая вот штука. Чемодан. Рюкзак, там термос. Вот костер. Тепло здесь. Если что, костер на льду. Сейчас покажу пока что улов. Где-то сюда приехали час назад. Наверное, его убрали. Короче, леночек был небольшой. Вот, один поймался, все. Наверное, один плавал. Вот здесь чуть-чуть красивых кадров для вас. Вот сижу здесь. Пар идет. Вот так вот. Наверное, видео будет коротким. Там минут 10-5. Не знаю, как получится. Я чуть-чуть дровишек наломаю. Попробую одной рукой. Вот, ребята, видите? Сейчас, подождите. Вот, лед. И костер тоже на льду. Вот здесь чуть дров есть. Сейчас поломаю. Кстати, ребята, спасибо, то, что на меня подписываетесь. У меня уже 11 подписчиков. Спасибо вам огромное. Я не знаю, как вас отблагодарить. Сейчас вот так. Вот это вот тоже подвинем вот сюда. Я даже не знаю, я проснулся. Вот мы в 6 встали. Собрались на рыбалку, все. Я, короче, смотрю, захожу на свой канал, и вот. Оп. Здесь водятся медведи, но они должны быть в спячке. Оп. Сейчас дров подкинем. Оп. Вот здесь ноги стоят, греют. Раз. Сначала приехали, вон там вот машины стоят. В ту сторону пошли. Там льда не было. Пришли сюда. Вон там вот сначала стояли. Ленка поймали, потом сюда потихо перешли. Вот такие вот дела у нас на рыбалке. Ловим мы на мормышке. Я в первом видео говорил то, что у нас на такие не ловят. Но мы далеко отъехали. Вот, на вот такую удочку мы ловим. Я про нее снимал обзор.
Вот такие вот дела. Сейчас еще дров наломаю. Вот здесь дровишка. Ребята, сейчас здесь тихо говорю. Так. Вот так вот здесь у нас. Удочка. Там лес. Такие вот дела. Вот так вот здесь у нас, ребята. Еще раз говорю спасибо за 11 подписчиков. Очень круто. Вот ленок, ребята. Нашел я его. Здесь и лежал. Сейчас. Он уже замерз. Ну вот моя ладонь. Вот ленок. Вот такой вот. Вот сани. Такие вот рукавички. Сейчас, подождите. Вот. Ребята, вот такие вот рукавички. Сейчас тихо говорю. Фух.
камеры. Вот, ребята, сейчас еще дров наломаю. Вот такие вот здесь дела. Вот еще здесь дровишка. Вот еще раз линка вам покажу. Вот такой вот. Вот еще палка. Володь, что, может, локацию поменяем? Поехали на 31 километр. Сейчас, походу, куда-то будем уезжать. Сейчас, походу, куда-то будем уезжать. Это не так далеко. Ну, а потом на ручей можно заехать. Делайте вот. Ну, тут нету нихуя. Я, блядь, Володя, каждую вот одну рыбу видел вот в этой дырке, да? Ну, вот такая. Фу, я знаю. Ребята, извините за маты, там просто мужики. Я против всего этого. Время уже сколько? Часов 11, я не знаю. Факт в том, что рыба есть, и она клюет. Ну, в смысле, если когда она есть, она клюет. Только вот
Поймай, блин. А я глюканул, Володя, воздух плавится от костра. Я смотрю, наяривает это, я бегом пиздец. А это из-за воздуха, ну, из-за жара. Сейчас спросим, рыба клевала? Не клевала ни разу. Пока что одного линка поймали, сейчас, походу, будем уезжать. Да? Будем искать, где рыба есть. Будем искать, где рыба есть. Вот так вот. Ну, походу, я с вами сейчас буду прощаться. Наверное, ребята, видео, простите то, что мало говорил, так что... Семен! И опять же, вот, видишь, сколько снега, да? Мы не знаем, может, до этого... Ставьте лайк, ребята. Он же, как правило, ну вот зимой он в этой яме и будет сидеть, да? Он, ну, никуда не пойдет, ему смысла нету. Место сам видишь, какое, как бы. Да. А выше там и Мальма живет. Ну, она и тут должна быть, по идее. Но летом ее тут нету. Да я, ну, по сути, так, что, пару линков, наверное, вот, пойдем к другому рыбаку. Посмотрим, что у него здесь клюет. Это на пары шлоем, на мормышки, еще раз повторюсь. Фух. Сейчас будем искать другое место. Где-то через минут 10-20. Судя по тому, что с утра не звонил. Точно думаю, значит, гости были. А гостей не было? Ну, в смысле, Тимоха зашел сосед. Вот, с ним пригубили. Курицу я пек на соли. Сейчас, подождите, ребята. Натяну я кофту эту. Вот, ребята, это я из Балаклавы. Вот чудо-что вообще ничего не светло, но здесь уже примерно бедненькая. Что делать, если лунка примерзла, ребята? Вот так вот, раз туда пяточкой. Раз и все. Лунка как новенькая. Не знаю, как я выгляжу. Надеюсь, что моего лица не было видно. Меня зовут Гринч. Вы на канале Гринч Рыболов. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Спасибо еще раз за 11 подписчиков. Ставьте лайки еще раз. Лайки очень важны. Ну все, с вами был я. Меня зовут Гринч. Вы на канале Гринч Рыболов. Всем удачи. Пока-пока.